Це повідомлення з'явилося на одному з криворізьких новинних сайтів. У ньому фото зі зверненням незалежної первинної проспілкової організації «Арселор Мідал Кривий Ріг до керівників підприємства повідомляють про масове розкрадання чавуну. На протяжении последнего времени к нам поступают сигналы о том, что каждую ночь сам КР через проходной номер 5 на автомобилях БелАЗ вывозят до 200 тонн пирамидального чугуна, скрывая его под шлаком. Наблюдая за внешней стороной проходной, мы установили, что действительно по ночам, приблизительно в период времени с 20.00 до утра, производится вывоз чугуна. Если зовут разворуют, то что мы скажем своим детям? Что, ничего мы не скажем. Здесь будет просто развалины без завода. Поэтому мы отстаиваем Эту, эту проблему. Все затраты, которые происходят в воровство, эти затраты ложатся на людей, на простых. Они не получают премию, они не получают заработную плату эти люди. Корреспондент Арселор Митал Кривый Риг запевняет на поведомление про вспилки вибраягували, ситуацию тормосят под контролем. Арселор Митал Кривой Рог всегда очень тщательно изучает любые сообщения в прессе о фактах хищения и проводит соответствующие расследования. Хочется отметить, что на самосвалах БелАЗ установлены системы GPS навигации, GPS отслеживания, которые интегрированы в онлайн базу данных. Мы намерены пресекать все попытки мошенничества и хищения на предприятии. Предприятие всегда признательно за информацию о каких-либо хищениях, но Хочеться отметить, що ця інформація должна бути чіткою, правдивою і без искажений. Вимагають більшого і від правоохоронних органів. На думку юристів МКР, робота слідства та оперативних працівників має бути якіснішою. Село Трокоф'єв Микита Бабенко, програма Місто.